Літо 2014 року виявилось не надто спекотним, а навпаки, зараз спостерігається деякий спалах захворюваності на гострі респіраторні вірусні інфекції. Медики закликають не вживати занадто холодні напої, бути обережними з морозивом, не зловживати кондиціонерами та іншими охолоджувальними приладами. Такі сучасні блага цивілізації можуть послабити імунітет. Різкі перепади температур негативно позначаються на здоров'ї організму. Уровень, звісно, ж е, низький, ніж, запустим був відправляв марті Месяцы. Но примерно остается на уровне конца декабря, начала э, января месяца. Казалось бы, там мороз был, зима была, а уровень тот же. Но это связано прежде всего и с неустойчивой погодой нынешней. Дождь, жарко, жарко, дождь и, конечно же, с использованием охладительных всяких технических средств. Э, допустим, каждое лето во время пика жары мы регистрируем очень большое количество и респираторно вирусных инфекций, и бронхитов, и даже воспаления легких. Значит, э, Перепад температуры обычно безопасный для организма ⁇ это 5 градусов. Но вот если на улице 40-35 градусов, вы заходите в кондиционированное помещение, естественно, где температура 24-23 и ниже, перепад э, существенный до 20 градусов, естественно, организм своеобразно реагирует на, на такой перепад температуры и часто густо э, ведет к резкому ослаблению иммунитета. Плюс, э, естественно, Любой воздух, который мы дышим, содержит определенное количество бактерий. И та флора, что была сапрофитная, в данный момент, когда ослабленный организм, может выступить как патогенный. Мы имеем респираторное вирусное заболевание. Или если его не лечить, далее бронхит, далее воспаление легких и все вытекающие отсюда последствия. Поэтому пользоваться и кондиционерами, как автокондиционерами, как э, стационарными кондиционерами, которые находятся в помещении, теми же вентиляторами, надо с определенной долей осторожности, чтобы не было большого такого перепада температуры. Если это находится в квартире, кондиционер, не заходить в ту комнату, где он находится, а побыть в другой, чтобы где-то как-то организм адаптировался, тогда вот минимальный будет ущерб от всего этого. Казалось бы благо техническое, это сказать чудо цивилизации, но тем не менее вот такая мы имеем статистику. Поэтому где-то вот мы сейчас имеем респираторные вирусные заболевания на уровне морозных месяцев декабря-января. и января. Почему в декабре-январе соотносится к летам? Потому что все-таки морозная температура воздуха минуса, они как-то убивают вирусы, поэтому народ как-то болеет меньше. Когда появляется оттепель, слякоть, естественно, заболеваемость респираторно-вирусными инфекциями резко возрастает. Якщо хвороба все ж таки вас не оминула, не варто впадати у відчай. Своєчасна діагностика та лікування чинять дива. Сучасні медичні препарати є досить ефективними, завіряють лікарі і дозволяють хворому видужати у лічені дні. В основному лічена і запущена респіраторна вірусна інфекція на 2 третій день. веде до певних бактеріальних осложненням присоєдняється вторична флора. патогенные и э, могут быть определенные, так сказать, негативные последствия в виде бронхитов, в виде пилонефрита, это воспаление почек, циститов различных. Если далее не лечить, это и воспаление легких, трахеиты, заболевания верхних дыхательных путей, которые ведет к более затяжному течению болезни. Тогда уже надо будет применять, так сказать, антибиотики, уже так мы называем тяжелая артиллерия, это тоже для организма определенный стресс. Поэтому обращаться нужно всегда. Тем более, что э, в настоящее время очень огромное большое количество разных медикаментозных средств не рекламируется по телевидению и так далее, но сноска есть. Желательно обратиться к врачу, чтобы не иметь негативных последствий. Каждый препарат из э, вот этого ряда, который является симптоматическим, жаропонижающий, обезболивающий, каким-то образом может влиять на организм отрицательно. Те же э, Жара средства людям, которые страдают, допустим, хроническими гастритами, дооденитами, они могут вызвать осложнение заболевания, обострение заболевания и так далее. Те же самые антибиотики тоже не каждому человеку подходят. У Минати медичний заклад, лікарі рекомендуют квалифицированную помощь, а завжди надійніша а не самолекувание. Против в деяких ситуациях аптекарі теж может быть І ты И в первый день, если где-то как-то в командировке, конечно же да. Конечно же да потому что температура пташа за 38 градусов, до 38 это еще как бы естественная реакция организма на чужеродный белок, на чужеродный вирус, работает иммунитет, все что выше, это уже, конечно, определенная нагрузка, определенный стресс, который, собственно, никому не нужен. За минулий тиждень до поліклінічного відділення Зміївської ЦРУ звернулось 12 дорослих та 14 дітей. Найоразливіший вік дітей до 10 років. Найпопулярніші віруси парагрип та гострі респіраторні інфекції. Спалахів грипу в цьому році не зафіксовано.